Когда мы готовимся к самому любимому празднику нашего детства, Новому году, по традиции мы украшаем елку игрушками, мишурой, а еще гирляндой. Но никто из нас не задумывается о том, как так получилось, что люди стали украшать елку именно связкой, состоящей из многочисленных лампочек. Для начала давайте разберемся, что такое гирлянда. Википедия нам пишет: гирлянда – декоративное украшение, цепочка сплетенных между собой цветов, ветвей, стеблей с листьями, плодов и прочих предметов, иногда соединенных лентами и украшенных бантом. Применяется в качестве украшения людей, интерьера и различных праздничных предметов для сервировки стола. Орнамент, изображающий такие цепочки, широко распространенный декоративный мотив в живописи и архитектуре. В ландшафтном дизайне используется в виде посадки из вьющихся растений, прикрепленных к опоре. То есть гирлянда – это не то, что мы привыкли видеть на елке. Но с течением времени смысл этого слова трансформировался в то, что мы привыкли наблюдать в основном на Новый год. А теперь самое интересное. Как же все-таки появилось это волшебное украшение? До изобретения электрической гирлянды елки украшали бумажной мишурой и свечами. Эта традиция уходит корнями в далекое прошлое. Еще у римлян привязанные к дереву ленточки считались символом плодородия и возрождения жизни. Уже позже, в 15-16 веках, в Европе стали использовать для украшения горящие свечи, которые были призваны отпугивать злых духов от дома. Петр I принес эту традицию и в Россию. Однако при кажущейся безобидности эти украшения таили в себе немалую опасность. Открытый огонь, еще и в сочетании с мишурой, создавал опасность возникновения пожара. Поэтому для украшения елки требовалось что-то столь же яркое и веселое, но менее опасное, что позволяло бы не следить за безопасностью помещения постоянно. С изобретением электрической лампочки все стало намного проще. Первым же догадался украсить свою елку житель Нью-Йорка, предприниматель Эдвард Джонсон. Он был человеком совсем не чуждым электричества. Будучи менеджером компании «Автоматический телеграф», именно Джонсон в 1871 году, проявив редкое чутье и проницательность, принял на работу 24-летнего гения Томаса Эдисона, знаменитого изобретателя электрической лампочки накаливания. Этот шаг привел к тому, что не только блестяще одаренный, но и весьма предприимчивый Эдисон очень скоро стал начальником Джонсона, который занял посты вице-президента Edison Electronic Light Company и главного инженера в системе производства электроэнергии в Нижнем Манхэттене. А спустя почти 3 года с того дня, как Эдисон продемонстрировал свою первую лампочку, Джонсону и пришла на ум эта рождественская идея. В 1882 году елку в своем доме он украсил 80 красными, белыми и синими лампочками ручной работы. А еще 28 ламп сверкали и переливались под потолком. Более того, благодаря специальному приспособлению, лампочки вспыхивали и гасли, став прообразом современных елочных гирлянд. Не нужно говорить вам,
что это мерцающее вечно зеленое растение является собой красивое зрелище, писал репортер одной из нью-йоркских газет. Вряд ли можно представить что-нибудь более красивое.